Закваска Ирода и фарисейская препятствует обновлению ума. Препятствует обновлению ума. Закваска царства. Послушайте, я записал себе так. Мышление царства утверждает, что все возможно и в любое время. Все возможно и в любое время. Вот это откровение мы должны получить. Марка 10 глава, 27 стих, где Иисус говорит, Богу все возможно. Это не просто должно быть знаете, хорошая фраза исповедания. Это должно быть переживание. Богу все возможно. И мы говорим на это, конечно же. Но Марка 9 глава, 23 стих, Иисус говорит, все возможно верующему. Мышление царства утверждает, что все возможно Богу в любое время, в любом месте. Обновленный разум – это когда невозможное в естественном становится возможным через сверхъестественное. Ты думаешь нестандартно, ты думаешь не так, как думают люди. Ты связан с Богом, и ты думаешь, как думает Христос. Все возможно тебе, если ты веришь в Бога, которому все возможно. Для тебя нет ничего невозможного. Обновленный разум – это когда ты смотришь на проблему с перспективы Царства. С перспективы Царства Божьему, где Богу все возможно. Угу. Вы заметили, что Иисус, когда жил здесь, на земле, Он пытался всякий раз, совершая чудеса, растянуть естественный разум своих учеников. Всегда пытался растянуть разум. Помните, они шли просто в Иерусалим из Вифании, и Иисусу захотелось покушать. А там смоковница. Он пришел, хотел найти там что-нибудь перекусить. Но там не было плодов. Что сделал Иисус? Проклял. Для чего? Делать ему нечего. У Иисуса всегда есть, Он хотел научить учеников чему-то. Потому что на следующий день, когда они проходили мимо этой смоковницы, Петр, ученики, Иисус, смотри, смоковница, которая была в рассвете, вообще просто зеленела, вот она буйно просто росла. После того, как ты проклял, засохла. Иисус говорит, послушайте, ребята, это Марка 11 глава, по-моему, 23-24 стих. Имейте веру, как у Бога. И я говорю вам истину. Если кто скажет горе этой, поднимись и вернись в море, и не усомнится в сердце своем, но поверит, что сбудется по словам его, будет, что не скажет. И следующий стих. Потому говорю вам, все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам. Он пытался растянуть, научить через это. Следующий пример. Он всегда пытался растянуть естественное мышление. Вы даже не представляете, насколько мы заквашены иродовой и фарисейской закваской. Даже когда мы видим чудеса, мы не учимся на этих чудесах. Мы не учимся на этих чудесах. Мы просто говорим, о, Бог совершил чудо, супер, класс. Для чего Бог совершает чудеса? Бог дает чудеса не для того, чтобы удивлять нас, а чтобы научить нас смотреть и видеть иначе. Вы понимаете? Пример. Вы способны еще 5 минут? Можете 5 минут потерпеть меня? Я понимаю, что я слишком заумно сегодня говорю,
Но вот 3 человека согласились, для меня это кворум. Марка 6 глава. Марка 6 глава. Я хочу, чтобы мы иногда попросили Духа Святого, чтобы Он, как бы красочно нам раскрывал историю. Иногда мы просто читаем и просто читаем. Но с 32 стиха я прочитаю историю. С 32 стиха 6 главы Марка. «И отправились в пустынное место в лодке одни. Народ увидел, как они отправлялись, и многие узнали их, и бежали туда пеше из всех городов, и предупредили их, и собрались к нему. Иисус, вышедший из лодки, увидев множество народа, и сжалился над ними, потому что они были как овцы, не имеющие пастыря, и начал учить их много». Кстати, если вас утомляют проповеди, прочитайте это все. «И начал учить их много». Сколько? Следующий стих. Как там написано? Там даже не написано час, 2, 3, много. «И как времени прошло много, ученики его, приступившие к нему, говорят: место здесь пустынное, а времени уже много. Отпусти их, чтобы они пошли в окрестные деревни и селения и купили себе хлеба, ибо им нечего есть». Мне нравится Иисус. Он хочет просто растянуть наши мозги. И Он говорит: не надо, вы дайте им есть. Поймите, 20 тысяч человек там, около 15-20 тысяч человек. И Он говорит: ребята, накормите. Вот город Верхнеднепровск, 12 учеников, говорите, накормите. Они такие: Господи, да у нас вообще ничего нету. Иисус сказал: накормите их. Он что, просто пошутил над ними? Просто чтобы посмеяться? Или Он понимал, что они могут это сделать? Но их естественный разум, он говорит: Господи, да это невозможно. Вы понимаете, как они мыслили? Они до этого уже видели чудеса. И вдруг Иисус перекладывает ответственность за сверхъестественное на них. Вы накормите эту толпу людей. Там мужчины и женщины были. Мужчины и женщины были. Около 5000 мужиков было там, не считая женщин и детей. В пропорции это умножить на 3 приблизительно, это 15 тысяч. Накормить 12 человек, у которых ничего, кроме... Они сказали: Господи, разве нам пойти купить хлеба динарием на 200 и дать им есть? Но у них не было и этих денег. Они посчитали, что это будет стоить где-то столько. Он говорит: послушайте, Он усложняет вообще весь процесс. Не надо никуда ходить, не надо собирать пожертвования, не надо вообще просто просить у них денег, вообще ничего не делайте. Посмотрите, что у вас есть, что у вас под рукой, посмотрите, что хотя бы есть у вас. Они, узнавши, сказали: есть 5 хлебов и 2 рыбки. Иисус говорит: накормите 5 хлебами и 2 рыбами 15 тысяч человек. Ваша реакция? Я не в того раввина поверил. Что-то с тобой, Иисус, не так. Наши естественные мозги будут говорить: невозможно. Так ведь? Все, что ты посчитаешь, это невозможно. Что? Но Иисус думал по-другому. Он говорит: ребята, я вам дам урок сейчас. Я хочу расширить ваши мозги, чтобы вы смотрели на проблему с перспективы царства. Но мне нужно одно: рассадите эту толпу по 50 и по 100. Рассадите на траву. Он взял 5 хлебов и 2 рыбы, воззрев на небо, благословил и преломил хлебы и дал ученикам своим, чтобы они разделили им.
и 2 рыбы разделил на всех. И ели все, и насытились. И набрали кусков хлеба и остатков от рыб 12 полных коробов. Было же евших хлебы около 5000 мужчин. И поймите, это ж не в руках Иисуса умножились эти хлебы. Вы понимаете, что умножение чуда произошло в руках учеников? Они были свидетелями реального чуда. Это не Иисус просто. Он взял 5 хлебов, Он просто помолился, благословил, преломил, раздал. Говорит, а теперь идите кормите. И они шли, я думаю, там по 3 каждому кусочку. Раз дал, второй, третий. Смотрит, ой, опять. Раз, два, опять. Вау. Они дают, а оно не уменьшается, оно умножается. Они были свидетелями чуда. В их руках было умножение. Не в руках Иисуса было умножение, в их руках было умножение. И осталось еще 12. Они накормили 15 000 человек, наелись все, там написано, насытились. Еще осталось 12. Они были свидетелями такого чуда. Вы думаете, это изменило их разум? Читаем историю дальше. И тотчас понудил учеников своих войти в лодку и отправиться вперед на другую сторону к Вифсаиде, пока он отпустит народ. И отпустив их, пошел на гору помолиться. Вечером лодка была посреди моря, а он один на земле. И увидев бедствующих в плавании, потому что ветер им был противный, около же 4-й стражи ночи, пошел к ним и, идя по морю, хотел миновать их. Смотрите, Иисус, они поплыли, начался шторм, который грозил им жизни. До этого они пережили великое чудо вообще-то. Это как-то повлияло на них? Им снова нужен был Иисус. Иисус говорит, они там не справляются. Они только что видели такие чудеса, но ничего не произошло с их сердцем. Ничего не произошло с их разумом. Пойду им помогу. И Он дал им шанс все-таки совершить чудо. Потому что Он сделал вид, что Он идет мимо. Они подумали, что это призрак, вскричали. И смотрите дальше, что написано. Они, увидевши идущего по морю, подумали, что это призрак, и вскричали, ибо все видели его и испугались. И тотчас заговорил с ними и сказал им, ободритесь, это я, не бойтесь. И вошел к ним в лодку, и ветер утих. И они чрезвычайно изумлялись в себе и удивлялись. И вот 52 стих там написано. Ибо не вразумились чудом над хлебами, потому что сердце их было какое? Каменное. Они не вразумились чудом. Вам спешить некуда, вы слышите, да? Иисус учил много. Ой, дождь идет. Ученики были участниками чуда. Интересно просто. Насколько наше мышление может быть прагматично, что даже чудеса не меняют нашу жизнь. Вы помните чудеса? Я иногда просто повторяю снова и снова чудеса, которые Бог совершал среди нас в этой церкви. Ведь это же так. Мы недавно просто вспомнили о чудесах, которые Бог совершал в нашей семье. В 3 года наш сын по какой-то причине начал очень сильно заикаться. Очень сильно заикаться. Он практически не мог разговаривать, он просто очень сильно заикался.
Мы уже узнавали, может, ты где-то испугался, может быть, что-то и как-то, или еще что-то. Нет. Но он просто начал заикаться очень сильно. Он сегодня собирал пожертвования. Вы заметили, да? Если что, поправишь меня. Мы молились, ничего не происходило. Мы исследовали, никакого испуга не было. Мы ходили к врачам, к логопедам, там всяким, ноль, ничего. И однажды просто, это в детском саду еще, да? В детском саду он должен был идти в 1 класс. В детском саду просто воспитательница сказала, ну сделайте что-то с сыном, говорит. Сводите его к какому-то деду там. Он там делает вот эти все вещи, сводите. И он сказал это моей жене. Она сказала это жене. Но у нас-то нестандартное мышление. Мы ни в коем случае не хотим идти к служителям дьявола. И она взмолилась, и она начала молиться. И она начала просто молиться и говорит, Бог, я не хочу, чтобы ты был поругаем, чтобы имя дьявола прославлялось. Я хочу, чтобы Твое имя было прославлено. Она помолилась. Ничего не произошло. Она продолжала молиться. Ничего не происходит. Она продолжала молиться. Ничего не происходит. И в одной молитве Бог сказал ей очень четко, я уже исцелил его. Она перестала молиться. Все, что она делала, она благодарила Господа. Вы думаете, сразу мы увидели чудо? Знаете, сколько времени прошло? Ему было 3 года, когда он начал заикаться. Когда Бог тебе проговорил? В 6 лет. 3 года она молилась за исцеление. В 6 лет Бог проговорил, я уже исцелил. В 11 лет он пришел со школы, мы сидим, мы вспоминали вчера этот случай, мы сидим, мы спрашиваем, как всегда, за столом обедаем, говорю, Илья, расскажи, как у тебя в школе. И он начинает разговаривать. И мы такие с Алиной смотрим друг на друга, и у нас челюсти просто рты открылись. А он даже не замечает. Он просто с него льется. Мы такие, Илья, ты слышишь себя? Он говорит, в смысле? Ты слышишь, как ты разговариваешь? А он такой, точно. 8 лет. 8 лет. Я уже исцелил его. Это живое чудо. Он свидетельство. И он это знает. И он это знает. Если Бог сказал, это обязательно произойдет. Я не знаю, как это происходит. Почему? Может быть, в следующий раз я поговорю о штормах, которые приходят в нашу жизнь. Потому что есть штормы, которые Бог посылает, а есть штормы, которые враг посылает. И очень важно различать, в каком ты шторме находишься. Если Бог позволит, мы поговорим это в следующий раз.